Ибо я Господь, Бог твой. Держу тебя за правую руку твою. Говорю тебе, не бойся, я помогаю тебе. Исаия 41:13. Я держу тебя, сын мой, за правую руку и веду тебя узким, но верным путем. Если жизнь мне доверишь как лучшему другу, то во всех испытаниях я буду с тобой. Я твой щит и опора в скорбях и болезнях. Я твоя неподвластная бурям скала. Я покров твой от зноя, и милость без края над тобою простерта десница моя. Я тебя проведу через бурные воды, но доверься, они не потопят тебя. Через пламя огня проведу тебя, чтобы ты навеки познал, как люблю я тебя. И в печи, что раскалена, в семь раз сильнее, и во рву, где голодные звери ревут. И когда ты услышишь проклятие семея, тогда сила и милость тебя поведут, когда будут тебя обвинять и злословить. Когда будешь гонимый за правду мою, лишь одно нужно знать и всегда это помнить, что тебя я за правую руку держу. Не смущайся, дитя, тесноты и болезни, ведь когда ты отвлекся, опасность близка. Это я через них твою руку покрепче и надежнее жал, защищая от зла. Я тебя переплавлю в горниле страданий, но при этом всегда буду крепко держать. Я хочу, чтобы ты посреди испытаний мою силу любви в полноте мог познать. Я, Господь, избавляю от бездны греховной и долиною плача веду я тебя. О, дитя, принимай, человек не опора, утешение, сила, опора лишь я. Уповай на меня и храни свое сердце от неверия, зла и печали земной. Не давай для обиды и ропота места, а не душу твою разделяют со мной. Ободрись и воспрянь утешением верным, я с любовью за руку держу. И в последнее время от ветра учений и греха обольщения тебя я храню. Ожидается час притеснения от зверя. Первый выйдет из моря, второй из земли. Я сжимаю, мой сын, твою руку покрепче, очищаю тебя помазанием крови. Я объемлю тебя и для брани грядущей буду мужеством, силой твоей и щитом. Очищай свое сердце от ноши гнетущей. Находи себе пищу в учении моем. Я провел уже многих, и ты не смущайся. Тебе нужно лишь только держаться меня. В послушании полном всем сердцем старайся днем и ночью искать непрестанно меня. Я держу тебя, сын мой, за правую руку. Я тебя наставляю учением своим, покорись моей истине, Божьему духу, и без страха иди по следам лишь моим. Я веду тебя мимо земных испытаний. Я тебе приготовил прекрасный чертог, о, дитя, не страшись за меня поруганий. Я тебе помогу, я отец твой, я Бог. Я держу тебя, сын мой, за правую руку.
Я тебя умоляю, держись за бою, если жизнь мне доверишь как лучшему другу, то в царстве я нежно тебя обниму. Слава Богу.